Всем привет! Появилась такая проблемка: осевое смещение коленвала. Двигатель R195. Насмотревшись видео, полез проверять наличие планки, крепящей, держащей подшипник. Она у меня есть. Вот. Планка присутствует. Когда разобрал, увидел, умер подшипник. Наработка мотоблока где-то 50 часов. Просело посадочное место подшипника роликового упорного. И самое что интересное, раскрошило вкладыш. Покрошило вкладыш. Пообщавшись со знакомым мотористом, сказал, что это масляное голодание. Когда разобрал масляный насос, честно говоря, был немного в шоке. Потому что вроде здесь должны быть зазоры по микронам, а здесь вообще непонятно что. Все болтается, все телепается. Не знаю, буду проверять, как он качает. Скорее всего, что он тоже пойдет под замену. Вот. Коленвал вроде не пострадал. Вот. Где видно, где ходил сальник, ржавчина. Что-то нет. Ну, почти новый мотоблок. Вот так вот, друзья, китайцы делают. Всем спасибо, до свидания.